Солнце на закате. Идти куда-то дальше смысла нет. Буду ночевать где-то здесь, в этой деревеньке. Пока только пришел, еще не определился. Достаточно, на удивление, живая деревенька. Ну вот, например, есть место, как минимум, если что. Или вот, даже на крайний случай. Ну, посмотрим. Сюда даже приезжает автобус, ребят, смотрите, кто-то из него должен выйти, наверное. Вот, да. И поехал куда-то дальше.